лесу. Хозяйка Белочка в лесу орехи собирала. Она в лесу там каждый сук и каждый кустик знала. Однажды в лес противный тик пришел с большой котомкой. Небрежно сбил ногою гриб и выругался громко. Стал гнуть орешник, сломал, зажал под мышкой ветви. Нашел один орех, сорвал, потом второй и третий. Отбросил кусты, как медведь, пошел себе довольный. А бедной белке и смотреть на это было больно. Давайте будем к тому стремиться, чтоб нас любили зверь и птица и доверяли повсюду нам, как самым верным своим друзьям. Давайте будем беречь планету. Во всей вселенной, похоже, нету. Во всей вселенной совсем одна. Что будет делать без нас она?